Как разжечь костер в лесу с одной спички. Важно найти сухую березовую кору, либо смолу сосны. Чем больше, тем лучше. Лучшая растопка. Собираем костер, растопку кладем на дно костра. Из коры, мелких сухих еловых и сосновых смоленистых веточек. Далее зажигаем спичку и подносим к ней кору или смолистую древесину. Поджигаем костер с разных сторон. Использую в лесу, на рыбалке, вот такие спички. Не реклама, если что. Но на месте спичек мог бы быть ваш товар. После розжига растопки и крупных сухих веток нужно определиться с типом костра. Мы выбрали долгоиграющий тип Нодя.